Мы сейчас находимся, мы находимся в доме, который предоставили дончане для женщин и детей, беженцев и славянских. Мужья старые славянские, а свои жены и детей, 15 детей, три семьи отправили сюда. Во-первых, большое спасибо дончанам, потому что сами находясь в беде, готовы помогать другим. Во-вторых, большое спасибо россиянам, которые помогают нам, наполняют наш гуманитарный фонд, который мы создали при общественном движении Народный фронт. И мы помогли сегодня продуктами, медикаментами, игрушками детям. В такое страшное время. Дети очень боятся взрывов. Они прошли, они много дней находили славянские, когда славянство разрушали ночевали в погребах. И я думаю, что только радости, которые мы привезли от российских друзей, я думаю, они будут и Мы сформировали в 15 регионах, открыли свои представительства. И тот поток грузов, который вот мы на неделю собрали, 30 тонн гуманитарных грузов, я уверен, что в следующей неделе у нас уже будет 300 тонн, будем оказывать максимальную помощь, которую можем оказать.